Перебрятає будь-який продукт харчовий або будь-який не харчовий, потрібен, що документ. При приобретенні чек, по-перше, тоді, якщо в людини є чек, він має право звернутися, які в нього там незадоволення, якщо ви приобрели товар харчовий він в такого поняття ні. Бо він якісний, а буде якісний По поволодочека. Це, це, це може бути імені фіскальні вчителя, це може бути просто такі написання, документи, які засвідчують, що ви привели іменно продукцію. Да, Уряд е е прийняв таку програму концепції державної політики у сфері захисту пра споживачів. І Держпродспоживслужба називається Державна служба з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Я представляю управління захисту споживачів, начальник управління я будівника Людмила Олександр. А нас запросили розповісти про покупки про інтернет в магазинах, інтернет-магазинах та е, вимоги до ваговимірювання техніки, які використовуються при проведенні про накопильних комерційних операцій. Ну, начну з ваговимірювання техніки. Ви знаєте, що. Вся ваговимірна техніка повинна бути зареєстрована в Україні. Оці ваги, які китайські там підробні, які там придбані якісь там у підвалах, вони у нас не діють. Вони повинні мати технічний паспорт, в якого відмічається дата продажу та дата вводу в експлуатацію. Ви знаєте, що раз на рік ваги, всі віри повинні проводитися, проходити держповірно. Сейчас развитие такой электронной э, торговли, сейчас все там рекламируют свои товары через э, э, мережу интернет. Э, и зачастую не все товары, которые там на картинках, идти при получении оказываются такими, как они нарисованы на картинках. Бывает, что под одним интернет-магазином несколько продавцов, которые сидят дома и э, насылают вам эти все товары до десятка бывает. Поэтому нужно смотреть на адресу расташивания, чтобы при продаже этого товара, и в случае, если он окажется некачественным, не вы могли предъявить претензию. Что а что есть договор в случае интернета? Договор, квитанция, вот о чем, что они дают. То есть это накладная, по которой они вам отпускают, они, они должны себя указать. Наименование и адрес. Вот такая ситуация. Товар Допустим, На заводской упаковке, если упаковку ну, по требованию клиента, да, как вы говорили, вскрыть упаковку, упаковка нарушена, клиент отказывается брать какие-то причинам. Или же обратная ситуация. Клиент взял, эту же флешку ушел домой, мы не проверили, приносит и уже разпечатываю. Вот как вот в правовом поле, да. но, ну, допустим, флешка даже не работает, а мы не проверили. Значит, вы должны тогда заявление, согласие потребителя провести экспертизу по качества товара. Он должен вам написать заявление, что он не возражает. Вы проводите экспертизу качества товара. Если товар качественный, то эту экспертизу оплачивает потребитель. Если действительно там заводской право, ну всякое бывает, тогда оплачиваете вы и возвращаете ему деньги либо обмениваете на аналогичный товар условия возврата и обмена товара не Что Четко расскажите. Значит, смотрите, если товар э, имеет гарантийный термин, то если эта поломка произошла в гарантийный период, то вы принимаете и вы при продаже товара, службы бытовой техники, должны потребителю дать еще адреса э, сервисного центра. Uh -huh. Вот. и потребитель на свой выбор. Либо в магазин к вам обращается, либо сервисный центр. В течение две недели, если товар не был в использовании, сохранили все его потребительские свойства, бомбы, там, ярлыки сохранили, он имеет право на обмен. Вот. На а обмен, и... на Любовь, аналогичный же... а на обед. Обед. Да не возврат, да? Прежде всего, обмен. Если у вас такого товара нет, по размеру, то вы имеете право там под договоренностью договориться, что мы там через неделю у нас будет прийти и мы вам обменяем. Расходы раз. по доставке этой техники в сервисный центр на кого ложатся? На продавца. Это, это проблема продавца, да? да? Вот вчера у меня явный пример. Приходит покупатель и говорит у вас он размер метра на два, а я хочу, чтобы вы мне отрезали полтора метра. А он идет в рулонах. Это как обоины тоже приравнивать можно. Я клеила, мне не хватает метра три, да? ты лишь нет. Она говорит, вот вы что, не знаете, что есть служба по защите прав потребителей, вы обязаны. Я ей объясняю, этот товар идет упакован. Это его такая вот комплектность. Я тебе отрежу полтора-полметра куда. И чем я отрежу? Для этого существуют специальные станки. В общем, она орала, использовала все настроения. Ну, ну это как фасованный там. Ну естественно. Все. Да. Мы всем в районах всех консультируем, если уже не могут тут не Место Северодонец, улица Пивоварова. Я был за вас. Вам